Итак, всем здорова, с вами Молден. Сегодня я попытаюсь опять пройти до 100% до Lightning Road от Timeless Rio, который набрал аж 14 миллионов просмотров. Я успел его пройти уже на 93%. Так что надеюсь, что я его сегодня пройду. Готово, я прошел до Lightning Road. Аж с первой попытки. Я бы написал, конечно, на YouTube аккаунта. В общем, если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ну, если такой тупой клише Тодор. А с вами был Молтон, всем покеда. До скорых встреч.